Добра и благополучия, друзья. С вами Дмитрий Апрельский. Я немножко хотел рассказать о прошедших событиях, поскольку мне многие пишут письма с вопросами. Значит, вчера в моей семье случилось достаточно важное событие. Мы с Ириной обвенчались в Свято-Никольской обители в монастыре. И хотел поблагодарить всех, кто меня поздравлял, кто написал поздравления. Спасибо большое, друзья. От сердца спасибо. Просто, я человек православный и считаю, что, скажем так, без венчания, без покрова Бога, благополучная семейная жизнь может быть весьма затруднена. Так вот. Один из немногих вопросов. Сегодня у нас 19 сентября. Сегодня у нас годовщина, уже шестая, смерти Аркадия Кобякова. Естественно, что, как и всегда, я никого не призываю ни в коем случае поминать Аркадия алкоголем и прочими вещами. Сами мы в этом монастыре, естественно, заказали за Аркадия. Значит, там совершенно несколько разных специально поминальных служб, очень серьезных. Мое мнение, что это самая лучшая память для усопшего. Потому что, откровенно говоря, меня спрашивают вечера памяти, но я не разделяю это, я не считаю, что пьяная дискотека, там, скажем, плюс такая немножко обстановка вульгарная, такая приватная, что это, нормально для памяти. Никак нет, это как-то в разнос с моим представлением вообще о Боге, о душе. Поэтому я такие вещи игнорирую. Но никому не запрещаю, это личное дело каждого, я считаю. Единственное, наверное, знаете, хотелось бы попросить всех поклонников, хотя бы в этот день как-то немножечко, как сказать-то, с педали газа, эмоций ногу снимите, нажмите на тормоз. Все-таки, прежде всего, память — это тишина и молчание. Поменьше сплетен, ругани, интриг там вокруг имени без того несчастного музыканта. Значит, вы меня многие просят рассказать про Чихачева, потому что о нем очень многие наслышаны, много видеороликов идут по сети, роликов таких весьма разных. То есть мнения об этом монастыре разные. Да, скажу, это очень сильный действительно монастырь, где очень сильный настоятель, батюшка Ионикий. Монастырь достаточно строгий, находится в очень таком живописном, экологически просто супер чистом месте в Ивановской области, на реке Мыт, то есть, вернее, на реке Лух, вблизи поселка Мыт, окруженный лесами. Когда-то были поля, они все заросли среди погибающих деревень России. Монастырь самодостаточный. Даже у них свои генераторы для обеспечения электроснабжением. Свои, то есть, скажем так, аграрный, то есть сектор свой. Это там и животноводческая ферма, и огурцы, помидоры, как говорится, то есть и прочее. Монастырь отстраивается, процветает. Батюшка отстроил на личные средства свой храм. Ивановской епархии, так скажем, батюшка недовольна, потому что, вопреки к тому, многие даже сейчас знают, что в церкви некий раскол наблюдается. Это от непонимания людей, конечно. Все-таки мы люди мирские, там нам не все, скажем так, вещи эти доступны, скажем, понятны, что происходит за кадром. Лично мое мнение моей семьи, это очень теплое, замечательное место, где служба проходит в такой доброй атмосфере, что больше напоминает, наверное, какие-то семейные встречи, чем строгость, когда у нас в храме, там придешь, на тебя батюшка глядит так, что ты думаешь, застрелит он тебя сейчас или кадилом в лоб кинет. Там, на самом деле, очень большое добро. Там очень ценят детишек. Там, знаете, дети бегают по храму, вызывая улыбки прихожан, то есть и священнослужителей. Весьма забавно очень. Вообще многим рекомендую съездить туда, потому что сила монастыря большая. Там есть примеры чудодейственных исцелений, многих причем примеры. Бесноватые там изгоняются. Очень многие люди, кто туда попали, мужчины, бросили злоупотреблять спиртным.
кто-то тяжелые наркотики, об этом тоже я в курсе этого. Единственное, правда, помогает это в том случае, если потом человек начинает вести, ну, православный образ жизни. То есть, допустим, человек употреблял наркотики, перестал, и живет он уже вот с, ну, верой в Христа, с верой в Бога, заводит, как правило, семью и никогда уже не возвращается туда. Потому что даже, знаете, такой разговор, немножко с памяти Аркадия об этом скажу, есть такая фраза: бывших наркоманов не бывает. Да, эту фразу делали те же самые торговцы наркотиками, что просто сбивать людей с панталыги, так скажем. Не верьте, бывают. Действительно бывают. Вот. Там также вот можно приехать, там очень батюшка может грамотно подсказать в вопросах семьи. Например, не ладится у мужа с женой что-то, ну, на грани развода брак. Ищут там виновных они. Достаточно приехать, пообщаться с ним. Причем он говорит абсолютно простым, добрым языком. Ведь вот когда, например, муж и жена ругаются, вот я увидел такой пример там, когда у них, ну, не так, не так. В результате батюшка объяснил, и каждый понял, что оба виноваты были. Люди с огромной благодарностью уходят, совершенно другими счастливыми лицами. Поэтому просто, ну, советую, если вот есть какая-то такая нужда, там что-то вот. Психологи, они ведь тоже работают на западный манер, запрограммировали человека. Вот делай так, и все. И, как бы объяснить, это не совсем правильная помощь людям. Часто им нужна очень глубинная такая духовная помощь. Тепло какое-то, которого не хватает вот в современном социуме. Там, я думаю, что любой человек, который с верой в Бога едет, это получит. Я говорю, так как есть, вот искренне. Ира у меня впервые туда поехала. Мы вообще попали туда случайно, потому что поехали в гости к моему другу детства. А потом решили вот туда проехать. Так вот, друзья. Ой. В принципе, пишите. Я сейчас вот еще посмотрю вопрос, еще один ролик запишу. Потому что мы вот только вот вернулись, немножко совсем поспали. Так вот. Ирина у меня с моей мамой тут грибами занимаются. Мы там грибов очень много насобирали. Белые подосиновики, грусть черный с белым, волнушка. Действительно, грибов очень просто много, чему я приятно рад. Собрали буквально за какие-то 40 минут, пока готовили там еду на костре покушать, прежде чем в Нижний ехать. Дорога все-таки дальняя. Вот. Димка у нас младший обильно нам тут помогал собирать. Вот он у нас обязательно принимает участие во всех таких семейных процессах. Вот. Как-то вот так вот.